Всем привет! Короче, разобрал я движок, скинул его с трактора. Все вот в таком угрюмом состоянии. В движке ничего не обнаружил особо такого критичного, выработки даже на вкладышах нет. Шатуны в поршнях не болтаются, то есть пальцы, все там нормально. Вот. А вот с коленвалом такой ребус. Есть у меня вот этот стоял коленвал, родной его, еще ни разу даже не точился. А этот я когда-то давно покупал. Лежал он, но он как новый практически. Вот. И что заметил, интересно, шкив-то был затянут, все нормально. Про шпонку мне говорили. Спасибо, кстати, за совет. Вот мой шкив, он, короче говоря, чуть-чуть люфтит, и налазит он свободно. И вот есть у него вот такой стучок. Но дело в том, что когда он затянут, не должно же его быть. А вот на этот я надеваю, значит, коленвал. Во-первых, тут туже надевается. И люфта этого вообще нет. Хотя по шпонкам, вот если смотреть по шпонкам, тут никакой выработки нету на шпонке. Блин. Ну, короче, можете поверить мне на слово, выработки там нету. Выработки нету, что на этом коленвале, что на этом, они одинаковые. Вот сейчас даже уже и не снять, а нет, снимаю, ну тут, блин. Короче говоря, я в замешательстве, хрен знает, что и делать. Наверное, буду ставить этот коленвал, да и хер на него. Вот. Но мне кажется, причина стука была не в этом. Кто что скажет, буду прислушиваться к любому мнению. Всем пока.